Дорогие друзья, поздравляю вас с Днем Победы. Пусть небо вашим чистым будет, не гаснет радости звезда, и грохот танков и орудий уйдет из жизни навсегда. Течению лет непрекословия мы вам желаем всей душой здоровья и опять здоровья, и жизни доброй и большой. Мирного неба, счастливых улыбок, пусть в жизни не будет серьезных ошибок. 9 мая, победа, ура! Желаю здоровья, удачи, добра! В День Победы пусть думает каждый, этот праздник, он неоценим. Ветеран человек самый важный, подвиг ваш все мы помним и чтим. Вы державу тогда отстояли, в 45-м далеком году. Своих жизней ценой воевали, отвели от России беду. Я знакомую музыку вальса услыхал в тишине городка. Утро зовет снова в поход. Хорошо, что я встретился с вами, проходя мимо ваших ворот. Хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом. Но мне кажется, снова я у дома родного. В этом зале большом и как будто вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем. В парке, на площади, на улице, где располагаются наши концертные площадки, приходят все новые и новые зрители. Они активно заходят на наш официальный сайт acapella.moscow и голосование.
Ребята, облака, я знакомую музыку вальса услыхал в тишине городка. Утро зовет снова. Встретился с вами, проходя мимо ваших ворот, хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда найду, но мне кажется снова, я у дома родного, в этом зале большом, и как-то вдвоем, так скажите хоть снова.